Привет! Я Феникс. Вы на моем канале. Сегодня я хочу составить еще одну композицию из суккулентов и показать вам процесс, как всегда, нелегкий, но творческий. Поехали! Я уже рассказывала в предыдущем видео про то, какую я землю использую и для чего я пересаживаю суккуленты. Поэтому, если вам интересно, вы можете посмотреть его на моем канале, ссылку я вам оставлю. А здесь постараюсь просто быстренько пересадить суккуленты. Обязательно горшок с дренажным отверстием. На дно я положила сеточку, чтобы не просыпалась земля. И низ заполняю своим грунтом. Это довольно рыхлая, сухая смесь из частично органической земли, частично камушков, каких-то лавовых камушков, перлита, песочка. В общем, довольно такая почва, которая держит воду плохо и подходит для суккулентов. Начну я, как всегда, с моего самого большого красавца. Надо хорошенько очистить его корешки от покупной земли. Это у меня покупной цветок. Я почистила корешки. Я напоминаю, что крайне важно хорошо счищать землю из предыдущего горшка, особенно если это у вас покупное растение, потому что в противном случае земля будет в горшке разной плотности, и она по-разному будет впитывать воду и по-разному ее отдавать. Поэтому часть почвы уже будет сухая, а часть все еще влажная, и это может привести к загниванию суккулента. Я буду использовать камушки для того, чтобы поддержать растение, пока я еще не присыпала его грунтом. В принципе, для этого растения я уже могу присыпать по краям грунт. Потому что сажаю я его с краешку, и в принципе уже ничего под него сажать не буду. Это будет мой основной элемент композиции. Надо убедиться, что все корешки его со всех сторон хорошо присыпаны почвой. Нету нигде промежутков, пробелов. Немножко потрясти можно. Вот так. Так, пожалуй, следующий, кого я возьму, это самый высокий из наших растений. У него совсем небольшие засушенные корешки. Нелегко ему, видимо, приходится у меня дома. И я его размещу вот здесь для контраста рядышком. Вроде пока стоит. Так пока и оставлю. Будет у меня как дерево нависать над моим большим цветком. Теперь я буду брать мои суккулентики, наверное, по их росту примерно и присоединять к композиции.
Вот так, немножко присыпаю, кое-где подкладываю камушки, чтобы у меня все это держалось. Есть у меня так еще маленький кактусик. Надо придумать, где он будет расположен, найти ему уютное местечко. Я думаю, может быть, вот сюда? Сюда поместить его. Мне кажется, будет смотреться хорошо. С кактусами надо быть аккуратнее. И лучше общаться с ними в перчатках. Страшно. Очень. Поэтому орудую палочкой. Так я его оставлю. Подсыпаю земли, чтобы закрепить растение. Вот так. Кто следующий? Небольшой малыш здесь. Интересная закорючка тут. Думаю, что вот сюда я ее и помещу. Будет она у меня так интересно из горшочка торчать, куда ей вздумается. Чуть дальше от кактуса, чтобы он ее не расколол. Супер! Вот сюда хорошо бы кого-нибудь маленького и вот, например, хорошенький очень. У него маленькие корешки. Потом я подсыпаю уже земли. Вот такой кроха. И сажаем. Осторожненько, он очень-очень хрупкий. Вот, еще немножко земли. Кажется, этот пойдет на проращивание. Ну что ж, судьба. Зато у нас здесь появится побольше места, что тоже хорошо. Поверну композицию, чтобы видеть, что у меня здесь. Камушек вынимаю. Еще один у меня там камушек тоже надо бы вынуть. Вот он. Не нужно, он уже там. Землю туда подпихну. И смотрю, что у нас дальше. Вот сюда бы кого-нибудь посадить. Оп. Прошу прощения за звуки. Так, у меня есть очень сложный суккулент по форме. Вот такой вот непонятный.
Его сложно будет разместить, поэтому я начну уже сейчас. Может быть, он у меня как раз вот сюда встанет, на место нашего листика, который пошел жить своей жизнью. А может быть, даже я вот этот суккулентик поверну. Вот так. Нет, он мне нравится, как стоял. В общем, вы мой подход пробовали. Ой. В общем, вы мой подход поняли. Пробуем, экспериментируем, вертим. Примерно помним, что такое композиция и как сделать так, чтобы она была лучше. Жим-жим-жим. И он туда не встает, ну никак. Значит, встанет куда-то в другое место. Наверное, вот сюда встанет тогда, но чуть позже. Хорошо. Тогда мне нужно еще в центре разместить что-то. И выбрала я вот такого высокого. Вот так. Как раз над кактусом будет. Чуть-чуть прикопаем его поглубже. Вот, уже хорошо. Так. И теперь вот сюда в уголок попробую вот этого сложного. Раз он такой сложный, пусть у нас живет с краю, торчит наружу. Хорошо. Хорошо. Присыпаю там немножко. Смотрю, что у меня тут есть еще. Вот из этого я возьму сейчас большого, а маленькие, они пускай у меня еще растут. Поэтому он будет у меня крохотный, и он хорошо встанет вот сюда, потому что он тоже высокий. Вот этот малыш пойдет, наверное, тогда в бок, вот здесь вот. Пробуем. Так, я забрала немножко земли, чтобы для него было больше места. И вот так просто его тут аккуратненько и оставлю. Ничего с ним не буду делать. И последний, кого мне хочется посадить вот в этот уголок. Думаю, получится вот такой. Его корешки у меня оказались очень влажными, но я надеюсь, что ничего не случится. И для него тут мало места, он у меня будет торчать, как розочка. Вернулась сухими руками, а то все суккуленты обляпаны. У меня еще есть совсем маленькая кроха. Я его тоже хочу посадить куда-нибудь. Сейчас найду ему местечко, наверное, здесь сбоку, чтобы не у кактуса. Хотя тут мало местечка, но ему должно хватить. Вот такие корешки классные. Этот кактусик очень любит воду, он такой обычно прозрачный сверху.
ему как раз будет хорошо в таком горшке, потому что он будет меньше засыхать. Пора брать в руки мое суперсредство – бумажку. Вот он там, маленький наш малышек. Поправляю остальные суккуленты, чтобы они ровненько стояли. Приподняла палочкой, здесь 2 насыпала, потому что чувствую, что там пустовато. И вся, что будет лишнее, потом как-нибудь само высыпется. А сейчас надо, чтобы земля была везде. Теперь надо все это потрясти хорошенько. Так, я это беру, чтобы земля всюду попала. Угу. Кого плохо закрепила, те вылетают. Помогать им будем. Опять надо здесь землю вынуть. Я всегда удивлялась, зачем продаются всякие маленькие совочки и другие штучки. Кому они могут быть нужны и интересны? И вот тебе на. Поняла. Ничего, главное, что у нас сейчас земля попала во все дырочки. Исправлено. Все вроде хорошо стоят. Даже это дерево вроде не падает. Его можно поставить под порочку на первое время, пока корешки не схватятся с землей. Что делать этого малыша? Хочу даже вот сюда посадить. Здесь для него как будто место получше будет, света больше. Там уж очень тенистый участок, а кактус растет медленно. Здесь рядом с малышом другим им будет получше. Не падай. Вот такая у меня получилась композиция. Спасибо, что были со мной. Надеюсь, вам понравилось. Экспериментируйте, творите, создавайте. Хорошего вам дня. Счастливо.